Вот пример. Нет защиты, они без защиты. Ярс, Сармат и Посейдон берем Привет, друзья, меня зовут Олена Курбанова, и вы на моем YouTube-канале Курбанова Лайф. А это свежий выпуск. Російської антипропаганди їхньої антикринжатини і перепису того, яким боляче як вони страждають від свіжих прильотів. Ви не забувайте лишити нам подобайку і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайв. Бо сьогодні ми вам покажемо таке. На Росії знову неспокійно. А хто з нами давно, той знає, що я ще понад рік тому пророкувала, що до Росіян почне долітати, долітати в абсолютно різні регіони, і це будуть НПЗ воєнно-промисловий комплекс, і не тільки, Як тільки ми зможемо наростити свої сили, створити безпілотники і не тільки так в них і буде палати, і це ми ще не дочекалися американської згоди використовувати, зокрема і їхнє озброєння. Тож ми зібрали усі неприкрас. краснейшие, найчудовіші, найпалаючі кадры сегодняшнего дня и что отбывалось за паребриком. Белгород, Донбасс и Крокус. Берем США в фокус. Для победы России требуем вести полетные задания в наши стратегические ядерные ракеты и нацелить их на города Соединенных Штатов Америки. Ярс, Сармат и Посейдон. Берем прицел мы ¡Washington! ¡No, Washington! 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 Да верно, верно. Но они опять вытянулись. Как не сказали, что ты меньше заклад. Они ушли. Я им сейчас не отвечать не буду, но не проверили. А? Все живы? живы? Да. Живы? Банди сьогодні, звісно, теж вийшла на свої робочі місця. З одного боку, нічого особливого, ми вже все це чули з іншого боку. Безкінечно вони переконують свого глядача в свої правоті і в тому, що тільки вони знають істину. А ще тільки вони вміють аналізувати як світову геополітику, так і ситуацію на фронтах. Понад два роки вони розповідають про те, як у світ с ними бореться, а вони два роки перемагають. Тільки результат, як то казав класик, все ж таки на табло. Александр Сергеевич Пушкин. Сонце русской поезії. Как некоторые считают, так сказать, автор современного литературного языка. Вот пример для мигрантов. Вот какая должна быть миграция. Если она другая, она не нужна. Его предки прибыли в Россию. Служили российскому государству и государю, а их потомок стал солнцем русской поэзии, на, котором, на языке которого мы до сих пор разговариваем. Вот так вот надо думать, когда вы говорите о миграции и прочее, прочее. Если она другая, если она заключается в том, что люди приезжают, начинают здесь выстраивать государство государство государстве, такая не нужна. Вот Александр Сергеевич Пушкин, главный потомок мигрантов для нас на все времена, на него и ориентируемся, и не только в этом вопросе, но и во многих других. Что нам нужно, чтобы как это было 20 лет назад в Чечне, чтобы сейчас произошло точно так же. Те люди, которые воюют против нас сейчас, должны в будущем воевать за нас. Можно? И это единственный но вообще... Это, э... это, это, это Пока это только ваши пожелания. Для этого мы ну, должны это, нет, что это ну, предложение. Но это правильное пожелание. Это правильное пожелание. К этому ну, должно ну, стремиться. Давайте уже не отрываться от реальности. Вот, да. а, вот что важно. Нет, подождите. Подождите, секунду. секунд. Сформулировать такие пожелания. Что вы пристали к молодому человеку? Что он неправильно сказал? Стремитесь. Он что сказал? Что мы, я не знаю, там сейчас весь мир будет говорить на русском языке, и все будут за нас. Он же нет, не сказал. Он абсолютно. Абсолютно правильно определил цель, к которой нужно стремиться. Это будет тяжело, это будет долго, но это единственное, ну, да. что нужно добиться. Потому Нет. что тогда все, что происходит сейчас, не имеет никакого мы не смысла. Мы разобьемся с такими темпами. Можно два. Давай, я, Другой я... момент. Вот когда, вот, когда меня угу. в этом смысле спрашивают итальянцы, я им объясняю, кто такие россияне? Я объясняю, мы евроазиаты. А да что как... это такое? Это как, это, это очень... афроамериканцы, только евроазиаты. Нет, ну потому что на самом это деле, деле здесь очень все очень просто. подумайте, сколько как вы говорите, раскосых людей, например, в той же самой Москве. просто вот... И я не имею в виду иммигрантов. 86% русских у нас этнически. Просто... Хорошо, хорошо. Сколько голубоглазых блондинов, сколько голубоглазых блондинов в азиатской Дело не в голубоглазых Творцов. Посмотрите, например, Росатом: 26% мирового рынка атомной энергетики. Мы монополисты, по сути, вне конкуренции, близко никто не приближается. Вот о чем идет речь. Так вот, это первое. И нам надо тренд сохранить и на него взбираться. А мы люди творческие, в этом смысле пассионарные, и это наше время это первый вопрос. Вторая вещь очевидна: мы богатейшая страна мира. У нас крупнейшие запасы пахот земель пахотных. Как да? получить свою долю? Нет, пахотных земель, Всего в а время. теперь нам надо это правильно развивать. Мы, надо было не уничтожать, скажем, военную промышленность, по сути, и армию, да, а она является неким, так сказать, локомотивом. Мы с вами очень хорошо видим. И на примере армии это великолепный пример успеха. За короткий срок на наше. Вот это на. Вот смотрите, Росатом это пример успеха России последних лет, десятилетий. Факт абсолютный, общепризнанный миром развитие добычи нефти и газа сложнейшее высокотехнологичное дело и наш уровень это тоже пример успеха теперь третье армия ее восстановление в короткий срок и не просто восстановление а мы с вами должны понимать что создание оружия о котором вот говорил президент там, кинжал авангард фактически поменяло ситуацию в мире мы всегда догоняли американцев а сегодня мы впереди впервые в истории спать практически вот в вооружении в таком вот явном виде. Ведь вы понимаете, что вся система американцев заточенная триллионы на создание противоракетной обороны это было главное. А сегодня создание вот этой крылатой ракеты, да, или вот не небылички, это уничтожение их системы противоракетной обороны. Нет защиты, они беззащитны. Значит, они зря потратили свои деньги. А знаєте, де справжнє життя росіян? Ні, ні, звісно, не в їхньому телеку. не те, що розповідають в теплих, ошатних і дуже дорогих пропагандистських студіях. Правда, вона завжди у соціальних мережах, тому що там життя росіян без купюр, там те, що не вигадується і не намагається вони це якось все прикрасити і подати по особливому. Ні, всю жесть все дніще свого життя. Вони саме там спочатку самі фільмують. А потім викладають. Тож, власне, і ми, як і завжди, зробили неймовірну підбірку з соціальних мереж росіян. Понимаешь, ты людей по национальному такую. Ты его чуркой назвал следил за мною. Я тебе сейчас турилища данку уже бесит. Давай. Давай Давай. дать? Отвечаешь. Потому что я это, сам служил, так. не ну, своего что-то показывал. А, да там. Ну, отказано проезде. все. Действительно, спорить, что они не будут все. Нет, затрат не будут просто. Ничего. Нет, никакой не форта. Такой фокус. Что ж, совсем. -то.

嗯。<noise> 嗯。嗯。嗯 <noise>。嗯。嗯。 Сегодня, короче, помогали джимбим с персиком, да, за? Да. Бля, прям советую. Не реклама, не. Джимбим за рекламу не платил. Но с персиком. И чисто с добавлением пепси пепси тоже за рекламу не заносилась. Пепси добавляете, поняли? Вкус такое хуй. Вот ох... пьете джимбим, да, персиковый с пепси. А вкус персика какого-то газированного поняли вкус такой поняли очень приятно пить Далі, звісно, буде Допоки існує Російська Федерація. допоки вони будуть продовжувати свою повномасштабну війну і наступ на нас, в них буде палати і горіти щоденно. А отже, ми друзі, незабаром з вами знову побачимось. Не забувайте лишати нам вподобайку. Обов'язково підписуйтесь на YouTube, канал Курбанова Лайф, коментуйте, почути побачене. Бережіть себе, бережіть Україну.